такое старенькое, но о нем сегодня говорили здесь. Наливая до краев стакан, мыслится под выпившему мне, дескать, в синем небе облака, тоже ищут истину в вине. Ищут звезды, ветер, листопад, и дорога кривизной покрывшись тоже ищет. Солнце не в попад, к вечеру лучами бьет по крыше. За окном почти плюс 27. Старый пес к ногам придался мордой. Боже, мне не хочется совсем навсегда остаться обормотом. Пусть теряет смысл бытие. Никогда замечен не был в спаме. Господи, возьми, что не мое, а мое, оставь же мне на память. Вечер прорывается в окно. Тихо дремлет знаки зодиака, как моя уставшая собака дремлет у моих уставших ног. Открываю наш фотоальбом. Натыкаясь на чужие лица, думали, вы повстречали принца. Я не принц, простите за облом. Разойдясь однажды между строк, в одеяниях с недостатком пуговиц, мы пошли вдоль параллельных улиц к улицам, лежащим поперек. Мы теперь разлучены навек. Номерами в телефонах и книгах, в соцсетях сидит под вашим ником вовсе незнакомый человек. А теперь в тоске карандашом... Теперь в тоске по вечерам письма вам пишу карандашом. И вообще, не зная ни черта, я одно усвоил хорошо. Навсегда останутся во мне лица, промелькнувшие как пятна. Знаю точно, истина в виде только чьей, пока мне не понятно.